Всем привет, дорогие друзья! В данном ролике я хотел бы с вами поделиться и рассказать о своих инвестициях, как я пришел к инвестициям на фондовый рынок, немножко рассказать о себе. Начал я инвестировать в фондовый рынок в июле 2020 года, в период, так скажем, пандемии. До этого у меня были открыты банковские вклады, депозиты. Держал я все свои сбережения на банковских счетах. Были открыты у меня как рублевые, так и долларовые счета. Значит, открыты они у меня были в банке ВТБ. По причине того, что зарплату я получал на карточку ВТБ. И как-то у меня было доверие, и оно до сих пор есть, доверие к банку ВТБ. И брокерский счет я открыл в приложении ВТБ, и в целом меня это устраивает. Вскоре проценты по банковским вкладам стали снижаться, и они стали не такими привлекательными. И я начал рассматривать альтернативу банковским вкладам и активно начал изучать фондовый рынок. Конечно, для меня это было необычно и в диковинку. В семье у меня никто не инвестирует в фондовый рынок. И мне пришлось самому в этом во всем разбираться, изучать. Конечно, я считаю, что это очень рискованный вид деятельности, но если грамотно подходить к инвестициям, правильно выбирать компании, хеджировать свои риски, диверсифицировать свои инвестиции в различные индустрии и сектора экономики, что может в конечном итоге сохранить ваш капитал, и вы не будете чувствовать значительных просадок в какие-то кризисные моменты с минимальными потерями. Давайте немножко я расскажу кратко о себе. Я имею два высших образования. Первое образование это у меня техническое. Я горный инженер и работаю в настоящее время по данной специальности. А второй диплом у меня экономический по специальности стратегическое и корпоративное управление. Значит, второе образование я использую в личных своих целях. Оно мне помогает в инвестициях, составлять бюджет, контролировать свои расходы, грамотно планировать. И я в целом доволен тем, что я поступил на второе высшее, и это дает мне в конечном итоге результат, чему я очень сильно рад. Не так давно я переехал в Москву, в настоящее время я живу в Москве. В середине 2019 года я переехал, и на протяжении 2019, 2020 и 2021 года я занимался параллельно ремонтом квартиры, покупал мебель. Уже ремонт я закончил. В настоящее время я мебелирую квартиру. Значит, какую-то часть денежных средств я также выводил с брокерского счета для покупки мебели. Но об этом я расскажу вам немножко позже. Открыл я ИИС в банке ВТБ. Давайте немножко поподробнее остановимся на индивидуальном инвестиционном счете. Значит, как видно по данной таблице, я во втором полугодии 2020 года инвестировал активно в ИИС и пополнил его на общую сумму в 400 тысяч рублей, вот как показано здесь. Значит, для того, чтобы воспользоваться налоговым вычетом в полном размере 52 тысячи рублей. Но я еще пока его не получил по причине того, что мои документы находятся на проверке в налоговой. Но как только я получу эти деньги, я их обратно реинвестирую и пополню ИИС для того, чтобы у меня работал сложный процент. По итогам 2020 года, как видно по данной диаграмме, синеньким столбцом это мои пополнения с учетом накопления, и красные столбцы это стоимость ИИСа. То есть виден восходящий тренд, и по месяцам видно, как рос мой портфель. Также видно накопление по ИИС в 2021 году. Как было упомянуто ранее, я пополнил свой ИИС на 400 тысяч, прибыль составила 15 тысяч, от дивидендов я получил 20 долларов, как видно по данному графику с помесячной разбивкой. И стоимость портфеля по итогу работы за 2020 год составила 415 тысяч. Доходность портфеля в рублях составила 3,8%, доходность портфеля в долларах составила 3,3%. Доходность довольно-таки небольшая, но тем не менее я рад, что я оказался в плюсе, даже немножко приумножил свой капитал. Так как я на фондовом рынке впервые, для меня это, безусловно, достижение. В 2021 году, конечно, дела уже идут немного лучше. Я пополнил ИИС на 120 тысяч, прибыль составила 60 тысяч. Дивидендов я получил 48 долларов.
и стоимость портфеля с учетом полученных дивидендов и роста акций составила 186 тысяч. Итого доходность в 2021 году составила 53% в рублях и 49% в долларах. Согласитесь, уже довольно-таки существенный прирост идет капитала. Если мы берем мои инвестиции с начала деятельности, то доходность портфеля в рублях составила 15%, доходность портфеля в долларах 14%. Это за 10 месяцев. Итоговые данные все я свел в единый график, и виден также восходящий тренд, видны пополнения и рост моего портфеля. К данному ролику я прикреплю скриншот с приложения ВТБ «Мои инвестиции». Там вы видите мою доходность, но она будет несколько ниже данной доходности по причине того, что данную таблицу я подбивал на конец апреля, а скриншот будет от сегодняшнего числа, то есть от 16 мая, с учетом майских коррекций на фондовом рынке. Вот такие результаты были по ИИСу. Давайте теперь перейдем по динамике финансовых потоков по брокерскому счету. Также он открыт в приложении ВТБ «Мои инвестиции». Таблица отличается от ИИСа по причине того, что были зачисления в долларах, в евро, были обмены валюты в рубли. Также был вывод денежных средств для покупки мебели к себе в квартиру. И была уплата НДФЛ. Доходность по брокерскому счету. В 2020 году я вот в декабре начал пополнять брокерский счет. Она небольшая была доходность, в рублях порядка 4%, в долларах данная доходность была отрицательная даже, минус $8,5, но тем не менее в рублях был плюсик. В 2021 году я положил 539 тысяч, прибыль 41 тысяча, дивидендов я получил почти $15 и стоимость портфеля 581 тысяча. То есть по итогу 2021 года моя доходность портфеля в рублях составила почти 8%, а в долларах почти 7%. Доходность несколько ниже, чем в ИИСе. Здесь я, конечно, сравниваю две стратегии. По брокерскому счету у меня стратегия среднесрочная, рассчитана на ростовые активы. Посмотрим, как покажет себя данная стратегия. По ИИСу у меня, конечно же, купленные активы долгосрочные, низкорисковые, консервативная стратегия применена в ИИСе. Также, друзья, хотел бы я вам показать свой план-факт расходов на 2021 год. Данная таблица была составлена в начале года с учетом фактических расходов за 2020 год. Друзья, напишите в комментариях, ведете ли вы такую таблицу по расходам своим помесячно. Я вот веду. Довольно-таки мне удобно, я привык каждый месяц, в течение даже месяца, раза два, наверное, я подвожу здесь итоги, свои расходы прописываю и наблюдаю динамику. Удалось достичь экономии денежных средств по коммунальным расходам. Вот как видно, в апреле-мае я не платил коммунальные расходы. Это связано с тем, что в 2020 году была экономия по отоплению. В 2021 году управляющая компания сделала перерасчет, и у меня оказалось порядка 27 тысяч экономии денежных средств. Соответственно, они у меня повисли в личном кабинете, и я эти деньги буду оплачивать коммунальные платежи в последующие месяца. То есть в этом направлении у меня уже есть экономия. Также по статье «Сотовая связь, интернет и телевидение» удалось достичь экономии денежных средств. В первую очередь это я поменял мобильного оператора, выбрал другой тариф и выбрал другой тариф по телевидению. Сейчас я плачу $1 в месяц за ТВ. При тех же каналах, даже их намного стало больше, и они стали намного интереснее. Ну, телевизор я, конечно, не смотрю, но тем не менее бывает, что смотрю какие-то спортивные трансляции, какие-то, может быть, фильмы в HD качестве, они показываются. Я этому очень сильно рад, что у меня удается достигать экономии по данным направлениям. Что касается ресторанов и кафе, также есть существенная экономия. Вот я закладываю примерно от 10 до 12 тысяч ежемесячно на рестораны и кафе. По данной статье видна экономия. То есть кушать я стал не меньше, но несколько ограничиваю в этих тратах. Здоровье, красота и аптека в этом, в принципе, списке у меня плюс-минус также и получается по расходам. Супермаркеты примерно в тех же параметрах я
трачу помесячно в пределах 10-12 тысяч. Далее статья транспорта. В этом отношении также видна экономия денежных средств. Я добираюсь на работу на общественном транспорте, добираюсь на метро, на автобусе, на трамвае, на троллейбусе, то есть на всех общественных транспортах, которые только есть в Москве, слава богу. Общественный транспорт очень развитый. И так как я живу на юге, а работаю на севере, на машине просто я бы стоял бы полжизни в пробках, и в этом я не вижу смысла ездить на работу на машине. Поэтому общественный транспорт. И здесь, конечно, удалось сэкономить. Вот, допустим, в апреле по плану должен был я потратить 5000, купить абонемент, карту тройку на 3 месяца, но обошелся тем, что разово пополнял свои поездки, потому что были длинные праздники, потом у меня будет сейчас командировка на следующей неделе, и потом будет в отпуск в июне. То есть принял решение не пополнять карту тройку, а пополнять ее только на разовые поездки. Далее статья одежда и аксессуары. Здесь стоят нули в плане, но по факту были в апреле потрачены деньги 10 500 рублей, но здесь я эти деньги взыскал, так скажем, с экономией по другим статьям расходов. Далее мебель и квартира. Здесь я в апреле потратил 170 тысяч. Покупал встроенную мебель себе в квартиру, заказывал шкафы-купе, гардеробные и так далее. Но еще предстоит мне очень много чего покупать, чтобы квартиру оснастить мебелью. Но, как говорится, все постепенно. Всего сразу не бывает. Нужно будет купить обеденный стол, стулья, диван, кровать и все прочее. Далее прочие расходы. Здесь также у меня идет увеличение по прочим расходам, так скажем, непредвиденные расходы, чего я не смог предусмотреть. Эту таблицу я по итогу первого полугодия подкорректирую на второе полугодие, сделаю немножко другие свои расходы, пересмотрю их в какой-то степени с учетом фактически достигнутых расходов за первое полугодие. Вот такая таблица получилась, очень удобно, я ей пользуюсь и всегда контролирую свои расходы. Благодаря инвестициям я начал считать деньги, начал их откладывать, приумножать, инвестировать, и удается достичь каких-то результатов. Пока идем по плану. Друзья, на этом я буду заканчивать данный ролик. Если вам понравился данный обзор, поставьте лайк, напишите комментарий. И ведете ли вы такую же статистику и динамику финансовых показателей по своим инвестициям. Также не забудьте подписаться на мой канал. В следующих роликах будут такие же интересные видео, познавательные. И планирую на постоянной основе выпускать данные ролики по моим инвестициям по итогу каждого месяца. Ну что ж, друзья, на этом я буду заканчивать. Всем удачи в инвестициях, друзья. Всего доброго и до свидания.